Зритель мой, здравствуй. Сегодня у нашего теплого камина мы поговорим о самом главном – о жизни. О жизни мы будем говорить с женщиной, у которой небесно-голубые глаза, быстрые движения, нежный голос. Но глаза у нее с некоторых пор не видят. Но у этой женщины есть безмерно зрячее сердце. И сегодня о нашей жизни мы будем говорить со Светланой Индралиевой. Света, здравствуйте. Здравствуйте, Александр. Спасибо, что пришли, что нашли время пообщаться с нами, приехали к нашему замечательному камину. Скажите честно, вы волнуетесь? Для меня это момент такой, не часто такое в жизни бывает, и есть естественное волнение, да. А вообще часто волнуетесь в жизни? Или как-то это я редко считаю, бывает? да, часто. И, наверное, я из тех людей, которые, в общем-то, подвержены волнениям, эмоциям. Я более эмоциональна, чем многие. Сомневаетесь? Вот насчет сомнений, у меня сомнений не бывает. Я как-то быстро принимаю решения. Все, что не делается, все к лучшему. Светлана Николаевна Индралиева, инвалид первой группы по зрению и слуху. Родилась во Владивостоке в 1967 году. В 17 лет поставлен диагноз синдром Ушера-Грефа, пигментная дегенерация сетчатки и транзиторная тугоухость. Поступала в педагогический институт, но не была зачислена по показателям здоровья. Окончила Владивостокское медицинское училище, получила диплом медсестры, работала массажистом. Прошла курс социально-бытовой реабилитации слепых в городе Бийске, после чего вместе с сестрой организовала во Владивостоке школу «Белая трость». Работает инструктором по пространственной ориентировке и мобильности инвалидов по зрению. Занимается танцами в проекте Жанны Савенко «Шаг из темноты». Замужем, имеет сына и 3 внуков. Мне интересно про детство спросить. Вот самые первые воспоминания детства. Вы себя рано помните? Ну, хорошо себя помню с 4 лет. И, в общем-то, с 3 лет я себя помню. И я была зрячим ребенком. Вы родились зрячим? Да, зрячим ребенком. И зрение я начала терять в подростковом возрасте. И в детстве у меня много было, остались эти впечатления все со мной на всю жизнь. Все вот эти красивые образы нашего прекрасного города. Полный огней бухта Золотой Рог. И самые яркие впечатления детства – это, наверное, цветы, бабочки. Я же была маленькая. И многие кусты, вот, допустим, садовые, да, ягоды, тот же самый крыжовник, смородина черная, смородина красная, все это было такое вот намного выше меня. Все было, мир был большой, а я была маленькая. Да, и вот смотришь через это, и вдруг видишь, как солнце проходит сквозь вот эту красную ягоду, и вот ее свет солнечного луча эту ягоду делает исключительно красивой. И отражается, играет этот цвет, солнечные лучи в этой росе утренней. Ну, все это было необыкновенно красиво. А когда вы начали понимать, что у вас не все ладно со здоровьем, что у вас стало снижаться зрение и стал снижаться слух, еще вдобавок ко всему? В раннем детстве я уже не совсем понимала, что я слышу не так хорошо, как другие. В раннем детстве. А когда я пошла в школу, это стало очень явно. В 1 класс я пришла, но я старалась смотреть артикуляцию губ. То есть со мной человек разговаривает, и я видела по артикуляции, понимала, что говорят. Естественно, когда мне не было возможности увидеть лицо, я слышала значительно хуже, и я как-то приспосабливалась. Если в 1 классе я пыталась что-то посмотреть, ну, на первой парте я сидела, доски видела, что-то и у соседки посмотреть, и лишний раз вопрос задать. То есть я приспосабливалась и считала, что все хорошо. Ну, вот, а когда, уже, зрением... когда начали понимать, что что-то, ну, уже действительно какая-то есть проблема, это уже в средней школе где-то, ближе к подростку? Но в подростковом возрасте, да, я стала уже понимать, что со зрением у меня все не так, как у других, потому что еще стало исчезать вот это видение в сумерках, в темноте. А сейчас вот я в темноте абсолютно тотально слепой человек. Но если есть источник света, то есть возможность как-то что-то воспринимать. И мое остаточное зрение немножечко работает
при яркий солнечный день. Свет, вам поздно поставили диагноз? Да, поздно, и очень редкий это диагноз, Если синдром можно, скажите, Мушера. как? Да, синдром Мушера. Это генетическое заболевание? Да, это генетическое заболевание, но никого другого с таким диагнозом неизвестно. Я вот одна такая, что постепенно двигаясь слепоглухоте, у кого раньше, у кого позже наступает тотальная слепоглухота. Но я стараюсь вот адаптироваться и жить полной жизнью, насколько Вы это сегодня возможно. со слуховыми аппаратами? Я пользуюсь слуховыми аппаратами уже с 20 лет. И первый мой слуховой аппарат был фирмы Siemens, и это было так великолепно. То есть и настолько мне это понравилось, что я не расстаюсь с ними вот по сегодняшний день. Уже разных фирм я ношу, уже их было много. Это ваши бриллианты, если так можно сказать. Вы вкладываете деньги в них. Вы знаете, вот в последние мне сложились люди, скинулись Помогли? люди, собрали средства в 2018 году. Прихожане Успенского храма и отец Олег, настоятель храма, привез мне домой вот этот конверт с этой суммой. Я говорю, я такие деньги А еще сумма не держала большая? в руках. Дорогое удовольствие? 170 тысяч собрали. Мне осталось добавить только 30 своих. Вот к тому времени, я с 15, это был 18 год, я уже не работала. А когда я работала самостоятельно вот массажистом, я работала всю свою жизнь, и самостоятельно зарабатывала себе на самые хорошие слуховые аппараты. То есть это для вас жизненная необходимость? Да, и я считала, что я на это буду работать, чтобы лучше общаться. Я люблю общаться с людьми. Вы по образованию медицинская сестра. Я закончила медицинское базовое училище Владивостокское в 1989 году. И тут же прошла обучение как вот медсестра по массажу. И один из преподавательница посоветовала мне, узнав мои проблемы, говорит, у тебя шансов нету на то, чтобы вот твой диагноз тебе... Не вот даст работать медицинской сестрой полноценно. То есть иди на массажистку. И я ее послушала, поверила. 4 года я думала, что я не смогу физически, но упорство и труд все перетрут. И я работала много лет. Вы такая хрупкая, такая женственная и массажист, а нужна сила. Да, сила нужна в любом случае. Нужны и физические силы, и моральные тоже, потому что работаешь с патологией. Даже с детьми, вот и в детской реабилитации на Светланской 123 я какое-то время поработала, тоже нужны физические силы, потому что детей часто держишь на весу, и все это нужно иметь хороший такой плечевой пояс. Да. Все это было? Все это было, но когда я поняла, что я уже не могу делать другим массаж так, как я бы сделала себе, я от своей профессии отказалась. Очень честно поступили. Да, вот на отмашку я не могу. И поэтому с 2015 году я прекратила эту деятельность. Когда я уже получила первую группу инвалидности, но мне все хотелось быть такой же активной и быть там, где мне хочется, в тот момент, когда мне нужно, я сама поехала в Центр реабилитации слепых в городе Бийске Алтайского края и прошла социально-бытовую реабилитацию. Не стала ждать очереди, которую надо ждать 2 года. Купила билеты на самолет за свой счет. В итоге я познакомилась с такими необыкновенными людьми, которые там работают, тифлопедагоги. Они меня так многому научили, пусть поздно, но все-таки лучше поздно, чем никогда. То есть вы приобрели для себя там много чего, да? Да, конечно. Я столько всего узнала, когда своим умом я до этого не могла как-то вот элементарные вещи, поиск предметов на столе, поиск предметов на полу, все это есть прям методика. То есть целая наука. Ну да, а сам ты этого не можешь как-то вот не сообразишь и делаешь постоянно ошибки. Смахиваешь там со стола предметы вместо того, чтобы делать движение руками к себе, навстречу друг другу руками. Или там, чтобы наклониться, ударяешься лицом об мебель. Я неправильно ориентировалась в обстановке и часто летала с лестниц вниз, падала. Был момент, когда я уже поняла, что мне нельзя ходить без белой трости, но я ей неправильно пользовалась. В итоге многих не знала правил поведения слепого человека в различных пространствах. И вела себя неправильно, и никто мне не подсказал. То есть, выходя из поезда, я шла впереди своей сопровождающей. И шагнула я все-таки в проем между ступеньками и краем перрона.
И туда наполовину улетела. Но все так быстро произошло. Люди, которые ожидали, когда выйдут выходящие, один из мужчин, даже не зная кто, меня быстренько выхватил оттуда. И я прям, поставил на ноги, можно сказать, на перрон. Но испуг был большой. Сопровождала меня мама, она очень сильно испугалась. Оказывается, надо идти всегда за своим сопровождающим, следом за сопровождающим и правильно пользоваться тростью. Многие считают, что все-таки быть слепым – это значительно хуже, чем видеть, но иметь, допустим, не ходить. Но человек, который не ходит, он оценивает, он ориентируется в ситуации. А человек, который не видит еще и не слышит, не совсем реально воспринимает реальность такой, какая она есть. И тем не менее, надо иметь смелость, чтобы вот в этой реальности жить, да. Где вы эту смелость берете, Свет? Наверное, смелость приходит потому, что это умение любить своих близких, вот просто любовь к близким, она дает вот смелость. Любовь к маме, любовь к своим сестре, к брату, вот к родителям, бабушка, дедушка мне столько любви дали, и я их любила. И это все дает смелость на самом деле. Вы в любви выросли? В любви. Перед началом нашего разговора я познакомился с вашим взрослым сыном, с которым вы приехали к нам. Трудно было решиться стать матерью в вашей ситуации? Но на тот момент, когда я вот узнала, что у меня будет сын, я не обрадовалась, потому что я тогда уже знала, что это генетика. Мне это вот как бы генетика, и мне было страшновато, и я считала, что зачем эти сложности. Но я не стала противиться судьбе, как бы все сложилось, как сложилось, и слава Богу, что так. Угу. У вас хороший сын? Он хороший человек, самое главное, что он тоже умеет любить, он так любит свою жену, и это главное, я считаю. И маму любит? Он всех любит, да, и он с благодарностью вспоминает все то, что было вот в ее детство свое. А трудно было ребенка растить в вашей ситуации? Вы знаете... Или он рано стал самостоятельным? Ему приходилось тоже мне помогать очень рано. Допустим, если у меня муж был рыбак и был в Путине, и в детский сад в зимнее время года мы шли в темноте до остановки. Ему было 4 года, он шел впереди, я держалась за его шарфик и шла за ним до остановки. За его шарфик он был как ваш поводырь? Да, то есть я шла следом по этой дороге. Естественно, когда мы уже добирались до детского сада, уже расцветало, и никто ничего не понимал, каким это вот мы способом, вот как мы ухищрялись прийти. Вопрос такой задам. А как в быту? Вот как вы сегодня живете в быту? Что вы не можете делать сама? Вот не можете сегодня сделать по дому? Вы знаете, вот сложности у меня с глажкой многих вещей. И если утюг, вот где-то что-то, я же не вижу вот эти все складки. Утюгом я пользоваться не могу, если надо гладить рубашки. Но у меня есть маленький миниатюрный парогенератор. Вот, что я еще не могу сделать по дому? Повесить, снять шторы. Это да. Для меня это надо посторонняя помощь. А готовить можете? Готовлю я, да, готовлю, но просто на это уходит очень много времени. Но я готовлю. Трудно? Ну, терпение. Я вообще-то из-за того, что это все сложности и длительный процесс для меня, не люблю готовить. Но это так все вкусно, что... Вкусно. Поэтому люблю, кушать люблю и готовить люблю. Вы рано вышли замуж? Ну, в 20 лет я вышла замуж. И да, и практически я не постесняюсь сказать, что вышла замуж, потому что у меня должен был родиться сын. Вот. Молодость. Молодость. Да. Скажите честно, такой вопрос задам. Чем надо обладать женщине, чтобы незрячей, плохо слышащей, жизнь, она такая коварная и очень сложная человеческая, чтобы мужчина был с тобой, а не ушел к зрячей, та, которая слышит, быстрее готовит и вешает шторы? Принимать его таким, какой он есть. Вот, и любить. Все равно, если ты любишь, это
понятно. Это Человек видно. чувствует. Да, все равно он это ценит. Но кто-то вот... Есть много разных ситуаций в жизни семейных. Самое главное – это терпение. Вот если ты перетерпел, ты вот... Будет все хорошо. Вытерпеть. Света, вы помогаете другим незрячим, вы учите, инструктором работаете, да? Да. Вы учите ходить с тростью, вот расскажите об этом. К этому я пришла, утратив профессию, потеряв свои возможности работать массажисткой. Я задумалась, как жить дальше, и очень здорово мне помогла вот моя сестра родная. Ее работа была связана, социальной работой она занималась и создала свою общественную организацию «Воскресенье». Но она думала заниматься проблемами бездомных, и она знала, как с ними работать. А тут я вот села, не знаю, что мне делать, и обращаюсь и говорю, вот мне вот надо что-то вот, как мне дальше. И мы пришли к тому, что, чтобы знать, как дальше, надо пройти реабилитацию. И Лилия Николаевна смогла так организовать, что я получила работу, вот, обучилась на инструктора. Сначала надо было пройти социально-бытовую реабилитацию, чтобы хоть что-то представлять, понимать, как действовать. А потом мы прошли обучение на инструктора по пространственной ориентировке и мобильности инвалидов по зрению и работаем в рамках проектов, который вот выдвигает вот эта общественная организация «Воскресенье» по все это направление мобильность инвалидов по зрению. Край, ребро первой ступеньки и закрепить на этом ребре первой ступеньки свой наконечник. Трость держим карандашом перед собой. Теперь провели на ширине своих плеч по этому ребру наконечником, чтобы стать точно по направлению подъема по реке. И теперь можно проверить вторую ступень, найти ребро второй ступени. Нашли ребро второй ступени и можно подниматься на первую. Когда я стою на первой, я нашла ребро третьей ступени и поднимаюсь на вторую. И так далее. Я это все понимаю у других слепых, как это все. И все им надо... Ну, вы авторитет для незрячих людей. Вы можете сказать то, что не могу сказать я, потому что вы имеете право, а я не имею, например, для незрячего. Вы знаете, Или я бывает, считаю... говорит, это тебе хорошо, потому что у тебя там вот сын хороший, и сестра у тебя, и вообще тебе все повезло. Есть такое, нет? Но я считаю, что вообще, если человек достаточно умный, вот, слепой он, да, он воспримет критику от кого угодно. Вот. И ее надо воспринимать. И правильно к ней относиться. Иначе, ну, мы же в обществе. Мы все вот живем в одном социуме и должны слушать и понимать друг друга, и друг другом взаимодействовать. Света, вы слепоглухой человек. Вы понимаете этот мир, который за окном? Какая сегодня жизнь у нас? Конечно, я слушаю все вот информацию, воспринимаю на слух, аудиоинформация. Телевизор идет по нему, это все, что говорят, я это слышу. Но как эту жизнь мне характеризовать, для меня все равно все хорошо, я считаю. Жизнь все равно хорошая. Хорошая жизнь? Да, хорошая, замечательная жизнь сейчас. Но несмотря на все вот обстоятельства, каких мы живем. Вы счастливая, вот по своим внутренним ощущениям? Ну, конечно, я счастливая. Это счастье жить на этой земле и в этом городе. Мне очень многое, что нравится и делает меня счастливой. Осенью, в ноябре, мы проводили занятия в школе коррекционной 4-го типа в Артеме. И одна из девочек-подростков сделала мне подарок. Она сплела из резиночек лошадку маленькую.
такой маленький сувенирчик, она мне его подарила. Это было такое счастье получить подарок от ребенка. А до этого, когда мы в играх занимались, она говорит: а вы каких животных любите? Я говорю: а я люблю лошадей. Вот она от себя мне подарила такую лошадку, сплетенную из резиночек. Так было неожиданно. И вот эти моменты счастья, их очень много на самом деле, их надо ценить. Есть историческая подводная лодка, которая участвовала в войне Великой Отечественной, С-56. Репетируем экскурсию на С-56. Там вот внутри лодки вот такие вот люки, через них ходят. Аудиокниги есть в вашей жизни? На слух вот сейчас я уже мало слушаю, потому что дома я стараюсь поменьше быть слуховых аппаратов. Без них я не слышу. Дома приходится отдыхать, давать отдых слуховым проходам. А вообще я очень любила слушать произведения. Я такая романтик по натуре. И любила слушать произведения Александра Грина. Я их и читала в детстве много, все не... То есть фантазии, полет фантазии, да, вот этот вот, ну, немножечко приподнимала от реальности и давала вот настроение. Это было вашим воздухом каким-то, это вас поднимало. Да, то есть это, над в принципе, реалиями. в бытовых вещах, в элементарных, это все очень помогает. Вот этот багаж литературы. И самое главное, конечно, я не забуду вот то, что этому меня учили в школе. Воспринимать, вот, любить русскую литературу и поэзию, и находить в ней вдохновение. Последняя вот из учительниц школы, я ее вот, это был для меня тоже эталон женщины. Литус Валентина Сергеевна, необыкновенная женщина, просто неотразимая как женщина и очень талантливый педагог. Вот она вкус к литературе нам и к поэзии очень сильно здорово привела. И это в жизни мне это помогает, и я ее вспоминаю частенько. О чем мечтаете? Есть мечта какая-нибудь, не знаю? У меня есть мечты, чтобы у нас в Владивостоке слепые занимались спортом. Можно организовать греблю на байдарках, команду слепых организовать. И вот у нас бы были свои гребцы на байдарках. А да, вы бы сели на в байдарку, драконах. если была бы возможность или нет? Или побоялись бы? В байдарку сели бы? Конечно, села бы. Многих слепых можно вот на велосипедах. Как здорово. Я в детстве любила кататься на велосипеде. А Пока как вот- сегодня слепому на велосипеде ехать? Я не представляю. А на тандеме, то есть лидер за рулем, за ним следом крутит педали, держится за него слепой человек. А, вот так. И он эту улицу осваивает на этом тандеме, слушает ее, ориентируется в ней, и в итоге потом не боится по ней ходить. Вот. Вы не Понимаете боитесь его? ходить по Владивостоку? Вы можете в любой конец города уехать, если вам надо, вот, допустим, съездить там, не знаю, на Фадеева 25. Доберетесь, нет? Я считаю, кругом есть люди, и я задаю, надо уметь задавать вопросы, даже если мне неизвестен этот пункт Фадеева 25. Но я знаю улицу Фадеева. Я пойду по ней с тростью, и встречных людей, и на слух, и по силуэтам. Я буду задавать вопросы, и я найду человека, который мне скажет, в каком направлении двигаться. Я пойду, даже И незнакомый. найду. И найду, да. Свет, каких людей на свете больше, хороших или плохих? Конечно, хороших. Больше это однозначно, иначе было бы, но плохие люди тоже нужны, было бы скучно жить. Вот. И мы бы вообще не знали, что такое хороший человек, не ценили бы их. Но было бы очень тяжело жить, если бы было больше плохих. Ну, совсем невозможно. А так все-таки хороших Все-таки больше. хороших людей больше. Больше. И мир на них держится. Но мир держится вот сейчас, вот сложно сказать на чем. Я думаю, на вере людей, а верят все, и хорошие, и плохие. У каждого своя вера, и вот вера в себя, вера в близких, вера в Бога. Самая главная вера все-таки в Создателя, Творца. Она вот на ней держится, я считаю, все. Спасибо, Свет. Спасибо за этот искренний, честный разговор, за эту грань доверия. Спасибо большое. У нашего камина мы говорили о самом главном, о жизни женщиной, хрупкой, нежной, сильной, Светланой Индралиевой. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.